Жовтень традиційно розпочинає календарний місяць святом людини поважного віку. Тому цього дня до терцентру культурного і соціального середку літніх людей на урочистість завітали почесні гості, серед яких директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць. Что сегодня день людины но я бы такое вот выражение не употреблял бы. Для меня, вот, человек, который э, прожил правильную жизнь, ну это, наверное, не похиловику, а по важному веку, да, уважительного возраста. И разрешите вам наше действительно искреннее уважение. Сегодня мы приехали. Вообще совершенно другая программа была. Мне там пишут какие-то там встречи. Я сказал, мы едем сюда первым делом, дальше все остальное. Надо отдать должное вам, тем, кто действительно в свое время вложил в этот город свою душу. И дайте нам возможность продолжить ваше дело и не подвести вас. Хорошо? Спасибо большое. Дізнавшись, що територіальний центр має проблеми з опаленням, Андрій Вікторович, не відкладаючи вирішення питання, надав матеріальну допомогу на придбання обігрівача та запевнив присутніх, що питання централізованого опалення візьме під особистий контроль. До привітань літнім людям приєднався виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко. Хіба всіх поздравити з нього молоді, тому що ми моломолоджу ми молоді, молоді. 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 молоді, молоді душою, ми молоді і Я смотрю, вот тут э, многих, многие меня знают, я вас знаю, мы неоднократно встречались. И хотелось бы самое главное пожелать всем здоровья. Здоровья, здоровья, здоровья. Мина небо над головой. Всего вам наилучшего. И знайте, что мы с вами. И Андрей Викторович, и Гульнара Рашидана. И мы с вами и будем максимально помогать и влаживать э, свою душу в город. Сейчас на данный момент смотрите. Благодаря администрации делаем институт, освещаем город, освещаем городище, асфальтируем город. Сейчас, благодаря Андрею Викторовичу, на втором подъеме ставится очистное импортное сооружение, которое будет очищать весь город. Оборудование на втором подъеме 54 -го года. В следующем году залажится в областной бюджет замена оборудования. А это не повышение тарифов, а даже снижение. Андрей Викторович первым приехал и посмотрел. Норма воды 9 кубов на человека. Да, это ненормально. Это ненормально. Рассмотреть до 7 кубов. Минимум, говорит, сделать. И в этом его заслуга. И в этом заслуга всей команды. Поэтому мы работаем для города. А вас еще раз всех с праздником. Почесні гости внесли у святую частинку приємностей, адже крім слів привітань подарували солодощі на святкове застілля. Цього ж дня щиросердні вітання с професійним святом приймали працівники освіти. Пользуясь возможностью тем, что я приехал в город Марганец накануне Дня Учителя. Хочу от всего сердца поздравить педагогов, на плечах которых сегодня очень непростое задание. Воспитать, возродить Марганце новое поколение, и для нас это очень важно. Сегодня в ваших руках судьба многих будущих жителей Марганца. Мы для этих людей сегодня строим и отстраиваем по-новому город. Ваша задача сделать так, чтобы эти детки выросли, понимали и ценили то, что мы для этого города сделали. Дякую вам большое і низький вам поклон, крім поздоровлень. Андрій Вікторович Коломоєць провів зустрічі з мешканцями міста та прилеглих районів Городища та Максимівки. Відверта розмова з містянами допомогла намітити плани подальшої роботи в комунальній сфері Марганця.